Всем привет, друзья! У нас вот такая вот зимушка. Но сегодня солнечно, и это радует. Снег так хрустит. Видите, как здесь замело? Но я курочек выпущу сегодня чуть-чуть попозже. Солнышко как сюда завернет. Вот оно уже начало. Сейчас еще пока утро. И часиков в 10 я их хочу выпустить. А то они там бедненькие устали. Гулять хотите? Вас сейчас выпустить? Не знаю, может выпустить. Пусть уже оно вроде бы солнышко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну идите погуляйте немножечко. Поешьте снежок. Посмотрите, какой снег. Ага, они, смотрите, как испугались. Что такое? Что такое? Они даже не знают, что такое снег еще. Они ни разу его не видели. Бонечка, ты хочешь тоже с курочками погулять? Они даже не наступают на снег, смотрите. Ну, кому будет холодно, зайдут обратно. Они его боятся. Немножко пусть погребутся в земельке. Здесь хоть она сухая. Чихают некоторые уже. Видите, как они боятся. Кубанские курочки боятся. Да, Бонечка? Боятся морозов. Ну, пусть поклюют земельку. Немножечко. Ну-ка не драться. Кто это тут дерется? Бонечка, они боятся на снег идти, да, Боня? Они не видели снег ни разу. Курочки наши. Ну пусть погуляют. Ты сама-то замерзла. Пошли домой. Че там траву клюешь, мама Чоли? Смотрите, что я делаю. Чищу чеснок. Чеснока у меня много, всякие нестандартные, всякие разные. И так как курочки у меня что-то начали чихать, я решила им сделать вот лук и чеснок. Сейчас все мелко порежу. Дело в том, что таблетки не дашь, потому что потом яйца нельзя есть. А чеснок с луком, думаю, хорошо их поддержит. Придется резать каждую, потому что они выпрыгивают, а большие они не расклюют, а так хоть помельче порежу. Лук-то хорошо, можно на досочки нарезать, а это, ну так как порежу, так порежу, все равно попадет. Девочки, принесла вам витамины. Что-то вы у меня чихаете. Сейчас немножко дам вам подкрепиться. О, Господи. Все в снегу. Я не знаю, как вам сыпать туда. Тут все в снегу. Так, придется вам со снегом. Давайте я вам сюда поставлю. Девочки. Всем, чтобы хватило чесночка и лучка. Давайте. Давайте, мои куколки. Так, все вы здесь. Ешьте, ешьте, давайте лук, чеснок. Таблетки нельзя давать. Как мы потом будем яйца кушать ваши? Если вы будете у меня таблетки пить. Это ладно петушка лечить. Так, где-то у меня курочка одна была. Болела. Нету, да? Вышла, значит, все нормально. Все нормально. Ну и слава богу. Все на солнышке кушают сегодня. Давайте, давайте, мои куколки. Кушайте обязательно чесночок, лучок. Ой, купаются, смотрите. Вот они. Все-таки им в земле хорошо. А там... Да, там у вас уже
Подстилка запрела. Пусть немножко подышит она. Ой, девочки. Это же зима какая-то непонятная. Мы же кубанские курочки. И тут находится почти что. Ешьте, что-то особо-то и не едят лук, чеснок. Ну, я думаю, за день все равно склюют. Аж вся выворачивается. Какая-то курочка у меня хромала, но уже не вижу. Черненькая какая-то была. Может, просто так, всю ножку. Ой, какие птички там. Ку-ку-ку вам. Вот он, силечка-то. Снег разгреб. Ну ладно, вроде все нормально. Слушайте. Какая же курочка хромала-то. Все смотрю. А, вот она немножко хромает, видите? Чуть-чуть лапку закидывает она, прям видно. Не знаю, что с ней случилось. Но это бывает у курочек часто, что хромает. Но что-то они особо-то не увлеклись луком с чесноком. Видишь, какие хитрые. Ешьте. Я вам мелко порезала. Чего вы? Посмотрю, к вечеру выклюют, наверное. Травки-то сейчас нету, так вот пусть это едят. Нанесли немножко. Яйца все равно, хоть и холодно, все равно несутся. Вот опять кто-то чихнул, какая-то курочка. Ящики-то есть. Так, знаете, вот сюда вашу еду. Одно яичко в ящике есть. Это деревянные, больше нету. Под курочкой потом приду, соберу остатки. Тут что, 7 штук. Ну тут по-любому подними еще штучки 3. Певицы мои. Друзья, всем привет. Многие спрашивают, как открыть новую площадку Ярус. Я сама, в принципе, ничего об этом не знаю. Это меня просили подписчики, чтобы мы открыли этот канал. Очень много было комментариев, когда мы откроем канал. Ну и все-таки я решила методом, как говорится, методом тыка в телефоне я открыла это приложение. В телефоне я открыла это приложение. Ну и уже несколько дней, наверное, неделю оно у нас открыто. Несколько видео я загрузила туда. И сейчас я вам расскажу, как я его приблизительно открыла. Вы уже там, ну, может быть, где-то еще посмотрите видео, может, еще как-то. Я сколько смотрела, вот, ну, нету таких прямо познавательных видео, которые советуют, как открыть этот Ярус и как там редактировать его или еще что-то. Там изначально дается как бы имя какое-то. Это имя можно редактировать на свое имя. Ну, в общем,
я сейчас покажу, как я его сделала, а вы уже там далее посмотрите, может быть, кто-то вам поможет сами как-то. Но если есть у кого желание, открывайте этот ярус, возможно, он нам поможет даже в какой-то степени, если там будет монетизация, которой сейчас, конечно же, нету. И сейчас мы на Ютубе ничего не получаем, и на Ярусе пока ничего. А Рутуб вообще это болото болотное, то есть оно никак не хочет монетизироваться у нас. Ну, туда, видать, совсем люди не хотят заходить. А вот на Ярусе, мне кажется, побольше людей заходят. И там, что самое интересное, туда не надо вот, ну, там как-то донатят или еще что-то. Там просто дает сам Ярус каждому по 5 монеток. И эти монетки вы можете дарить своему полюбившемуся автору. То есть заходите под видео, там будет кнопка «Отблагодарить автора», и вы ему присылаете 1, 2, 3, или 4, или 5, или сколько у вас накопилось монеток, сколько вы пожелаете отдать своему любимому автору. В общем, вот таким вот образом мы планируем, возможно, развивать этот канал. И каким-то образом, может быть, он нам когда-то поможет хоть в какой-то степени вот это вот, ну, держаться на просторах, как говорится, интернета. Ну, если он не пойдет, то уже, конечно, я не знаю, YouTube ничего не платит. Дзен там, ну, копейки совсем. Я не знаю, как люди зарабатывают на Дзене, но у нас не получается тоже. Уже год ничего не получаем. А бросать не хочется видео. Хочется также общаться со своими подписчиками. Ну, в общем, друзья, у кого есть возможность на телефоне, там просто можно с телефона. Я-то, конечно же, на компьютере тоже открыла канал этот, ну как открыла, продублировала, потому что мне видео нужно загружать именно с компьютера. Я монтирую на компьютере, я на телефоне не умею монтировать, и даже у меня таких программ нету, которые монтируют. И я, ну вообще, у меня телефон же не такой, что на нем можно и снимать, и монтировать, как вот делают многие блогеры. А у меня плохой телефон, ну такой старенький, в общем, у него стабилизации никакой, поэтому на него не поснимаешь особо, только если он стоит на стойке. Поэтому, друзья, открывайте Ярус. Ничего там не нужно, там просто номер телефона вводишь, вам приходит смс, вы эту смс-ку, ну, забиваете там в определенную строчку, и все, и вы уже на канале. Вот такие вот дела. Так что я сейчас вам покажу, как я дальше делала, а вы уже там сами решите, как вы будете делать. Всем большое спасибо. Я делала вот так, смотрите, я зашла вот в Google Play, он у всех есть на телефоне, в принципе. Здесь вот набираете Ярус приложение, и вот он сразу же, видите, первый. Нажимаете «Открыть», так как он у меня уже установлен. Я вам сейчас его покажу. Но там открываете его, закачиваете, оно быстро там скачивается. Вам дается имя, какой-нибудь там лебедь си закрыл, или голубь си закрыл, или зубр, или там зайчик, или орел. Ну, в общем, всякие разные имена там изначально просто на приложении на вашем будет. И потом вы заходите в само приложение, и там есть кнопка «Редактировать». И вы уже нажимаете эту кнопку и даете этому своему приложению свое имя, например. Вот оно открывается у меня сейчас. Видите, вот здесь вот ваша будет аватарка. То есть, вот видите, редактировать профиль. Здесь вот вы нажимаете и можете фотографию, либо еще что-то там написать. В общем, вот так вот выглядит приложение. Это здесь вот всякие тоже видео и все такое. Например, если вы хотите поблагодарить какого-нибудь, ну, автора, на которого вы подписаны, вот вы нажимаете на него, да, это с телефона. Сейчас. И видите, здесь вот есть «Поддержать автора». Здесь монетка. Вам при заходе каждый день в приложение вам дается 5 монеток, я так поняла. И этих 5 монеток можно, ну, подарить кому-то одну монетку, 2, 3 там на выбор. Если у вас их накопилось много, вы можете много подарить. И также подписаться, вот, например, здесь видео, да, и здесь вот есть кнопка «Подписаться». Вы можете на него подписаться. Здесь вот под видео можно читать комментарии. В общем, в принципе, я сама говорю, ничего не знаю про это приложение, только начала им пользоваться буквально, наверное, дней 5.
Вот, и будем с вами вместе изучать его. Вот здесь вот я вижу, кто мне подарил. Вот, например, Елена Калмыкова подарила, прислала вам 5 монет. Вот, Галина Магомедова прислала монетку. И здесь тоже она монетку, здесь тоже монетку. Вот Ирина прислала 50 монеток. Вот видите, написано «Сом совершенный». То есть это не отредактированное имя. И, скорее всего, человек еще не поставил свое имя и фамилию. А так многие уже поставили. Вот Татьяна, Оля, Татьяна, Волк скромный. Тоже, видите, не отредактированное. Поэтому, в общем, пробуйте. Я сама, говорю, только начала этим приложением пользоваться. И читаю, и смотрю. Там многие блогеры снимают, как это все делается. Ну, я насколько вам смогла, настолько объяснила.